Ну вот так оно будет выглядеть у меня в кемпере. Этот каминчик. Тут будет его место. Думаю, нормально. Такая вот примерочка. Вот, тут я поставил каминчик. А холодильник, который тут стоял, он перекочевал теперь вот сюда. Холодильник теперь здесь. В шкафчике. Вот. Такие делишки. Ставим в наш кемпер каминчик. Ну, это первая примерочка. Это его место. Потом буду там все обшивать, конечно, шторки убирать. В потолке там все вот это проводить в трубу. Вот такой будет каминчик в нашем кемпере. Отлично, я думаю. Мне нравится.